Всем привет! В этом коротком шорте я расскажу об одном из способов, который я для себя открыл, об отоплении гаража. Вот заснял полное видео, оно есть на канале. Вы можете перейти посмотреть видео о том, как я топил твердотопливный котел брикетами, с какое время я сколько подкидывал. Все записывал в режиме онлайн. Заходите на канал, посмотрите. Это не реклама брикетов, это просто тот способ, который, мне кажется, будет более выгодным по сравнению с дровами. Расскажите свои мнения, свои какие-то, может, у вас есть догадки, как правильнее сделать, как правильнее разжигать. Все, что нужно, это максимальная экономия на отоплении. Это мой первый опыт отопления твердотопливного котла топливными брикетами. Смотрите полное видео и делитесь в комментариях вашими мнениями и вашими опытами о том, как можно отопить гараж, чтобы это было выгодно с наименьшими трудозатратами. А на этом пока-пока. До скорых встреч на канале.